Итак, открываем сезон. Птица Angry Bird. Желтенькая. Отлично. В таком исполнении. Штатная комплектация Супер Комбо. Двигатель D2205, модель 1. Вот регулятор 12 ампер. Приемник, сервоприводы 4,4 грамма, 3 штуки. И одна 6-граммовая для махов крыльев. Питание, аккумулятор 450 мА, 65 130С, 3 банки. Полетели. Что касается расходов, высота. Рекомендованный расход, это можно добавить еще 5%, 5-10 спокойно.
киль. Aileron.